Изучаю электронику, рассверливаю петли, пачкаю модель. И... Всем привет! Прошло дня, салаты доедены, фейерверки отстреляны, и самое время выполнить обещание – модифицировать поезда. В предыдущем видео о сборке диорамы вокзала, ссылка на это видео будет здесь и в описании, самыми востребованными оказались локомотивы Т-109 и ЧМ-3, поэтому самое интересное оставлю напоследок, и сегодня расскажу о процессе сборки и состаривания советского тепловоза М-62 фирмы Рокко в масштабе 1 к 87. Приятного просмотра! Модель упакована в коробку с плотным картоном, в стандартном для Рокко дизайне. Первым встречает инструкция на 3 языках по сборке и обслуживанию модели. В боковых нишах располагаются дополнительные детали. Плата фототравления для замены заводской эмблемы и номера локомотива. Набор имеет 2 комплекта метельников для стендовой или рабочей сцепки. Антенна представлена из фототравления. Она выполнена из толстого листа, и ее прочность не вызывает вопросов, но внешний вид никуда не годится. А сама модель надежно зафиксирована в пластиковом кейсе. Качество литья, окраски и нанесения маркировки на высшем уровне. Особенно радует высокая проработка мелких деталей, кабины машиниста и даже реализован внутренний интерьер машинного отделения. Рабочая сцепка выполнена с поворотным кулаком, и она перемещается по заданной механизмам траектории. Модель красивая и аккуратная, но в таком виде она выглядит как игрушка. И сегодня я покажу, как придать ей реалистичный облик рабочей лошадки. Информации в сети на локомотив с номером 1066 очень мало, но известно, что с момента изготовления на Ворошиловградском тепловозостроительном заводе в 1970 году он поступил в депо ЛТ-1 Вильнюс при Балтийской железной дороге, а спустя 6 лет был передан в депо ТЧ-23 Хвойная Октябрьской железной дороги, где уже в 1995 году был списан, а по состоянию на 29 июня 2001 года выглядел не особо радужно. Из-за отсутствия фотографий собрать супер достоверный прототип нет возможности, и буду делать модель, основываясь на составе с подобной цветовой схемой. Корпус крепится на 4 внутренних защелках. Для удобства разборки использую кредитные карты. Пытался это сделать без карт, но ничего не вышло. Сами защелки глубокие и находятся рядом с ребром жесткости, где пластик особо упругий. И когда освобождаешь одну, с противоположной стороны захлопываются остальные, и так далее. Плата рассчитана под звуковой декодер Plax 22. Имеет место под 2 динамика и место под штатный конденсатор, но в моем случае его уже кто-то выпаял. Освещение выполнено на диодах с использованием пластиковых световодов. Верхний диод освещает прожектор, а передний ходовые огни. При осмотре бросилось в глаза наличие копоти на крыше. Совместив корпус с платой, видно, что это место совпадает с расположением декодера, на котором любые следы дефектов отсутствуют. 16-пиновый декодер устанавливается со смещением на 1 контакт, устанавливая его, учитывая эту особенность. Крышевое оборудование отлито тонко и изысканно. Единственное, что хочется доработать, это рассверлить такелажное крепление, которые изготовлены из приваренных прутков или рым гаек. Они необходимы при строительстве и обслуживании локомотива. Все эти элементы ничтожно малы, и для их рассверливания использую сверло диаметром 0,2 мм. Чтобы при выходе сверла не повредить поверхность, приклеиваю малярную ленту. Высота этой пупырки чуть больше 0,5 мм.
Этот процесс далеко не прост, при рассверливании почувствовал себя скрипачом. Чтобы точно позиционировать сверло, потребовалось упереть бормашину в 4 точки – плечо, лицо и обе руки. И только так получилось выполнить эту задачу. Из ограниченного доступа рассверлить петли на косых гранях не удалось. Штатная антенна изготовлена путем травления из толстого и прочного листа металла. К счастью, пластиковый короб изготовлен с учетом установки антенны, что исключает проблемы транспортировки полностью собранной модели. Такое впервые встречаю, сколько ни пытался, но деформации она не поддавалась, и даже такие смещения ей не страшны. Идеальный вариант, если вам надоело выравнивать или натягивать нити антенн. От этой антенны буду использовать только стойки, а сердцевины заменяю на эластичную нить, но натягивать ее буду уже после везеринга. Под замену идут все эмблемы и герб. Производитель оставил отверстия в площадках крепления буфера, и я даже хотел их зашпаклевать, но нашел фотографии, где эти площадки выглядят именно так, поэтому этот узел оставил как есть. На одной из сторон локомотива убираю рабочую сцепку и заменяю метельник на стендовый. Чтобы деактивировать рабочую сцепку, достаточно просто выдернуть шахту сцепки. Устанавливаю статическую имитацию автосцепки SA3, которая идет в комплекте с моделью. Устанавливаю штатные тормозные рукава. При этом со стороны рабочей сцепки они будут без шлангов. Из проволоки латунной жести изготавливаю расцепной рычаг и его крепеж. Повторно отделяю корпус и приступаю к состариванию модели. В первую очередь буду выделять деталировку интерьера, но прежде проверяю реакцию краски на смывку от Tamiya и от Spirit. Не устану повторять, что на этапе везеринга нужно всегда проверять совместимость химии и краски. Внутри корпуса проверяю краску на износостойкость. Эксперимент показал, что краска не вступает в реакцию с химией и можно начинать везеринг. На основе OH спирита и масляной краски в пропорции 80 к 20 соответственно создаю фильтр и равномерно заливаю деталировку машинного отделения. После высыхания удаляю излишки ватной палочкой и приступаю к состариванию крыши. Согласно реальных снимков, остановился на варианте запыления сажей в серые и черные тона, без ржавых разводов. Первый слой – фильтр.
Наношу его равномерно на всю площадь крыши и крышевого оборудования. Задача этого слоя – избавить поверхность от монотонной окраски. На косых гранях задаю направление разводов. Просушиваю фильтр так, чтобы испарился White Spirit, но краска осталась свежей, и приступаю к растушевке. В качестве сравнения чистая крыша TS109 и первый слой фильтра, а модель уже выглядит заметно реалистичней. Второй слой а-ля смывка. При этом пропорция краски к White Spirit подходит к отметке 50 на 50, что дает более плотное запыление. Смывку наношу только на стыке выступающих элементов и крышевого оборудования. Проще говоря, в места, которые вероятнее всего забиваются пылью и сажей. Этот слой, как и прошлый, растушевываю, пока краска свежая. На косых гранях движением ватки имитирую водные разводы и потеки, а на ровной плоскости растушевываю только легкими постукиваниями, убирая излишки краски и создавая плавный переход. Важный момент. Для этого использую только растрепанную ватную палочку. С новой или плотной ватой выполнить подобное будет невозможно. Перед состариванием боковушек извлекаю остекление. Боковушки, как и крышу, первым делом покрываю слоем фильтра. После высыхания он станет едва ли заметен, но уже после этого слоя пропадет игрушечность этой модели. Дальнейшее состаривание решил делать новым для себя способом. Наношу масляную краску в чистом виде и растушевываю. Выглядит это не очень эстетично, да и вообще сомнительно, но конечный результат мне понравился и однозначно возьму этот способ на вооружение. Главное преимущество которого – простота контроля степени и места загрязнения, что заметно сложнее сделать стандартной смывкой.
После, чтобы придать модели выцветший вид, покрываю ее матовым лаком. Этот слой придаст поверхности равномерное светлое запыление, которое приглушит контраст всех предыдущих слоев везеринга. В районе выхлопа черным пигментом дополнительно имитирую сажу, без фанатизма. В этой модели внешняя деталировка тележек отстегивается. При установке обратно важно заметить, что все они отличаются друг от друга местом установки подножки, в соответствии с расположением дверей на корпусе. Эти накладки не окрашены и имеют просто черный цвет пластика. Сразу же задуваю их матовым лаком, но разбавляю с растворителем в пропорции примерно 50 на 50, что сделает его более матовым. За счет того, что лак уже в воздухе будет высыхать и на поверхности тележки приклеится серой дымкой с отливом шагрени. После равномерный слой серого фильтра, который станет подложкой для коричневого. Если нанести просто коричневый на черный, он останется невидимым. А после еще несколько слоев фильтра и смывки разными оттенками. Ту же операцию повторяю и с деталировкой на раме. Финальный этап – сборка и запыление пигментом. Качеством набора остался крайне доволен. Высокая деталировка, проработанный интерьер кабины машиниста и машинного отделения ярко выделяет эту модель среди других. Надеюсь, это видео было для вас полезно, буду рад услышать ваши отзывы в комментариях. Благодарю за внимание, до скорых встреч!